Привет, друзья! Российская телеведущая и видеоблогер, наиболее известная как звезда Инстаграма, а также ведущая телепередачи «Орел и Решка». Полное имя Анастасия Вячеславовна Узенюк. Настя родом из небольшого села в Ленинградской области. Условия материальный достаток семьи не позволяли Ивлеевой жить на широкую ногу. Девушке в своей жизни пришлось добиваться всего самой. Но перед тем, как мы начнем, подписывайтесь на наш канал и запостите видео в соцсетях. А далее мы расскажем, как живет Настя Ивлеева и сколько она зарабатывает. Анастасия родилась в Международный женский день 1991 года в Ленинграде. Как только девушка окончила школу, она поступила в вуз на направление рекламы и связи с общественностью. В одно время девушка работала маникюрщицей во Всеволожске, пригороде Петербурга. Настя рассказала, что вместо зарплаты они с подругой получали процент с каждого клиента. Денег платили мало – 50 рублей за одного клиента. Тогда девушка мечтала сделать классный маник, которого вообще нет ни у кого в городе. В возрасте 21 года она стала хостес в ночном клубе. Вначале девушка была в восторге от своей работы, легкие деньги, новые знакомства. Настя рассказала, что заработала первые большие деньги еще до того, как стала блогером, когда работала хостесом в пафосном ночном клубе «Лак» в центре Петербурга. Тогда ей пришла в голову идея открыть ларек для ремонта обуви, и она просто предложила инвестировать в этот бизнес одного из гостей клуба. Ей привезли наличными 1 000 000 рублей, хотя Настя ждала только 300 000. Деньги Настя, по ее словам, просто потратила, не открыв никакой бизнес и потом не вернула. Сама она говорит, что неназванный инвестор на возврат и не рассчитывал. Но вскоре Настя стала понимать, что перспектив нет, и чтобы начать жизнь с чистого листа, она в 2015 году решила переехать в Москву. Спустя время Ивлеевой предложили высокооплачиваемую работу в автосалоне. Нужно было оформлять документы на авто. Девушка призналась, что ненавидит подобные графики работы 2 через 2, но понимала, что чтобы достичь цели, следует потерпеть. Со временем девушка поняла, что хочет быть телеведущей, и уже через 2 месяца после переезда поступила в школу телевидения Останкино. В этом же году Настя начала отношения с Арсением Бородиным, музыкантом и певцом, выпускником «Фабрики звезд» и солистом «Челси». Вообще, познакомились они еще в 2011 году в одном из питерских клубов, где Ивлеева работала хостес. Но когда Настя стала жить в Москве, у них завязались отношения, и они начали жить вместе. Очень часто в то время Арсений появлялся в вайнах Насти. Именно он посоветовал девушке отучиться в Останкино. Друзья Анастасии предложили ей создать собственный блог, чтобы побыстрее собрать аудиторию и попасть на телевидение. Она сняла первое юмористическое видео, где пьет из стакана с 2 трубочек сразу. Это понравилось людям, и они стали подписываться на ее канал. В это же время и произошло желанное увольнение по собственному желанию из салона автомобилей. Уже в скором времени Настя Ивлеева обрела желанную популярность, а через 4 года количество подписчиков достигло более 3 миллионов фолловеров. Все это случилось благодаря коротким видео, вайнам, которые стали основным полем деятельности девушки. Вскоре Анастасия начала снимать совместные ролики с другими известными блогерами – Идой Галич, Ильдаром Джараховым, Маргаритой Дирдж и другими. Помимо деятельности в рамках Instagram, девушка начала сниматься в рекламе, например, в ролике для Билайн. Помимо этого, девушка не отказалась и от съемки для мужского журнала «Максим». Позже девушка призналась, что сделать фото для журнала ей предлагали еще до того, как она стала блогером. В то время Настя жила в Санкт-Петербурге и разместила свое фото на сайте по подбору актеров. Там ее и нашли известные издатели. Но на тот момент девушка отказалась от щекотливого предложения, чтобы не портить будущую карьеру. В 2017 году Ивлеева и Бородин расстались. После расставания с Арсением Анастасия переключила свое внимание на Олега Майами. Но и эта связь была недолгой и продлилась около 4 месяцев. Уже скоро Олега стали замечать в компании Ольги Серябкиной, и стало понятно, что отношения Насти и Майами закончились. А вот новые и настоящие отношения появились у Насти только летом 2018 года с известным рэпером LG. Настя и Алексей, это настоящее имя LG, купили квартиру в жилом комплексе Черняховской Москвы.
Многоэтажное здание входит в группу домов бизнес-класса. Трехкомнатная квартира в подобном небоскребе стоит не менее 25 миллионов рублей. Интерьер выполнен в классическом стиле, который избавляет наличие большого количества современных аксессуаров и бытовой техники. Спальня сделана в нежном классическом стиле. Изюминкой опочивальни является большая кровать, которая занимает большую часть комнаты. Гостиные и кухни совмещены и сделаны по типу галереи. До музыкального творчества LJ отведена комната с аппаратурой, где он проводит много времени. Вещи и обувь медийной персоны хранят в большой гардеробной, которая позволяет вмещать всю одежду. Еще в начале августа Анастасия объявила, что приняла решение продолжить участие в передаче «Орел и решка» из-за многочисленных просьб зрителей, которые оставили около 700 тысяч комментариев под постом в аккаунте телеканала «Пятница». За роль путешественницы Ивлеева получит 400 тысяч рублей за каждую серию. Также ведущий заплатит по 500 тысяч за каждую рекламную интеграцию, в которой она примет участие. Сама девушка много раз признавалась, что всегда хотела запустить собственное шоу наподобие вечернего Урганта. И когда у нее появилось достаточно денег, она создала агент-шоу, в рамках которого не только беседует с известными людьми, но и устраивает им забавные конкурсы и оценки. Настя не замыкается на молодежных героях, а активно зовет и старую гвардию. Героями прошедшего сезона наряду с рэпером Федук стали Олег Газманов, певец Шура и другие. Недавно журналисты подсчитали, что за год ведущая на собственном шоу заработала 57 миллионов рублей. Доход Ивлеевой также приносит огромное количество просмотров, за которые YouTube также платит деньги. На Instagram Настя тоже неплохо зарабатывает. Стоимость размещения фото с рекламой от 900 тысяч рублей. Цена рекламного видео от 1 000 000 рублей. Реклама в сторис 500 тысяч рублей. Мы внимательно проанализировали аккаунт Насти за последние 3 месяца и нашли 7 рекламных интеграций. Теперь умножим просто стоимость одной публикации на 7 и разделим на 3 месяца. Отсюда получается почти 2 500 000 рублей. Также мы внимательно на протяжении месяца просмотрели ее сторис и нашли 4 рекламы. Теперь 4 сториса умножаем на 500 тысяч и получаем 2 миллиона рублей. Итак, с Instagram Настя в месяц зарабатывает 4 500 000 рублей. Настя успела сняться в сериале «Туристическая полиция», и тут мы провели небольшое расследование и узнали, что она получила за этот мини-сериал 5 миллионов рублей. Скорее всего, все потому, что она была главной героиней. На сегодняшний день можно предположить, что счета Ивлеевой Узенюк – это настоящая фамилия рэпера, владеет или владела в разное время следующими автомобилями, которые в разное время мелькали в Instagram Ивлеевой и СМИ. Черный Infiniti Q60 стоимостью около 3,5 миллиона рублей. Бело-розовый BMW с авторской росписью стоимостью около 9 миллионов рублей. Кислотно-зеленый Chevrolet Camaro стоимостью около 4,5 миллионов рублей. Черный Гелик стоимостью около 7 миллионов рублей. Черный BMW 850 стоимостью около 7 миллионов рублей. Итог получается 5 автомобилей. Нельзя сказать точно, какие из машин принадлежат ее супругу, а какие самой Насте. Но папарацци частенько ловили блогера на том, что она берет машину из гаража мужа покататься. Таким образом, Настя Ивлеева вполне вписывается в современное понимание успешности среди молодых медиа-селебрити. Сейчас девушка – успешная блогерша, на чей основной инстаграм-аккаунт подписано 18 миллионов человек. Кроме того, девушка прославилась как ведущая «Орла и решки» и собственного YouTube-шоу «Агент-шоу», за которое удостоилась сразу 2 статуэток ТЭФИ. Если вам понравилось видео и вы еще не подписались, то подписывайтесь прямо сейчас и запостите видео в соцсетях. В следующих выпусках будет много интересного. До скорых встреч. Пока.